Не спеши убивать белого змея. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Убивайте змей, кроме белого». Поистине, джинны иногда принимают его облик. Если белый змей появился в доме, не трогай его сразу. Скажи трижды: «Уходи». Если он джин, уйдет. Если нет, только тогда убей. Потому что если ты убьешь джинна, его родичи могут отомстить и наслать беды на весь дом. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, предостерег: сначала предупреди, потом действуй.